Цените людей, которые относятся к вам хорошо просто так. Ведь их очень мало. Все вокруг могут нам улыбаться, но не всех нужно подпускать близко. Многие рядом только потому, что им это выгодно из-за каких-либо жизненных благ. А есть люди, которые не бросаются на шею, не лезут в душу, но в нужный момент именно они всегда будут рядом. Просто они не умеют льстить. Не умеют подыгрывать, они такие, какие они есть. И таким людям нужно отвечать взаимностью. Нельзя плевать в душу человеку, который по-настоящему дорожит тобой.